История другая, пациент тоже проблема храпа, но пациент 178 рост, 106 вес. Сначала, прежде чем взяли на операцию, отправили к врачу-сомнологу. Врач-сомнолог определил среднюю тяжелую степень апноэ сна. Пациент прошел СИПАП-тренинг, он пришел в клинику с СИПАП-аппаратом, поэтому смотрите, какое узкое небо. Анестезиологи тоже с трудом. То есть плохие миндалины, сужения рубцовые, есть язычок. И это вот в положении лежа. То есть если мы вот так вот сделаем, то там просвета вообще не остается. Соответственно, конечно, пациенту СИПАП-аппарат нужен на ближайшее время. Посмотрим, сделаем через некоторое время контроль. Но, конечно, уберем блок. Плюс, видите, мы поставили здесь турондочки. Это будет вазотомия у него вторым этапом. Поэтому объем операции здесь тонзиллэктомия пластика мягкого неба, расширение вверх в стороны и восстановление носового дыхания. Поэтому два пациента, две разных причины.